Чтобы выполнить это движение, нам надо перепрыгнуть через барьер, перенося свое тело центрально. Точнее, наше тело должно... Я должен прыгнуть и не задирать ноги ни вправо, ни влево, а пройти четко по центру. Я делаю примерно вот так. Это был с разбега, а вот манки с места. Немножко не получился, извиняюсь. Итак, есть два вида манки, более сложный и более простой. Вот этот вид более сложный, потому что во втором виде мы переносим свое тело не центральный барьер, не по центру от барьера, а левее. Точнее, не левее, а в самое левое, либо вправо. Как мы в обратную сторону. Итак, как же научиться делать манки? Движение довольно-таки простое. Чтобы научиться его делать, надо, во-первых, не бояться, а во-вторых, есть некий комплекс упражнений. Первое упражнение. Я с разбега должен не перепрыгнуть, а встать в барьер. Ну, и зафиксироваться. Также упражнение второе. Мы делаем примерно то же самое, только не встаем на барьер. А мы должны отпрыгнуть и подогнуть ноги. Наши ноги должны оказаться на уровне барьера, но на уровне барьера либо выше. Вот так, либо вот так. И делать так по несколько раз. И сегодня я снимаю со мной, грубо говоря, ученица Вика. Сейчас Вика вам продемонстрирует, как она умеет исполнять вот это движение. Еще раз. Не могу. Так, попробуй сделать более легкий. Смотри. Вначале подойди и попробуй исполнить его на месте. То есть вот так. А вот после того ты делаешь разбег. Давай. Еще раз. Вот так. Уже лучше. И еще раз. Теперь попробуй перепрыгнуть. Не с места, с разбега. Вначале с разбега. Еще раз. Отлично. Теперь я попробую научить тебя делать более сложный вариант манки. Итак, повторяй за мной. Ты встаешь рядом с барьером и делаешь подпрыгивание. По нескольку раз. Выше. Еще. Так. Еще два раза. Раз. Выше. Два. Еще выше. Отлично. Теперь попробуй сделать упражнение, которое вначале с разбега, разбежаться и встать. И встать. Отлично. Теперь я научу, что делать самый сложный вид манки. Так сказать. Отлично. Еще раз. Еще раз. Отлично. Вот так, если вы будете делать такие упражнения каждый день, то скоро вы научитесь делать манки. Приятного просмотра, я думаю, что вам было интересно. Смотрите наш канал, ставьте лайки, подписывайтесь на нас. Всем пока!